там получаем наряды. Прошли, пройдите туда. У каждого участка есть свой кабинет, сидит главный. Приходят люди, получают наряды. Здесь, когда директор выступает. Ну вот, мы на территории шахты Мельникова переведем ламповую. Вот здесь у нас ламповая. Здравствуйте, Дим. Мы вас поснимаем чуть-чуть. Вот, ламповые спасатели получают и лампы. Без них в шахту не, это, не, не спустишься. Вдруг завал, обвал, дышать нечем. Ну, включаешься в эту ерунду. А потом идут за жетонами. Да. Да. да я с детства на шахте гулял. Бать, отец работал, и дед мой там работал. И я вот вечно к ним приходил, интересно же было. И, ну, и нравится. Всегда хотел. Я и учиться пошел тоже хотел на шахтера. Во-первых, все время постоянно... Ну, заработок нормальный и вообще. Это вот памятка для шахтеров, когда в шахту спускаются. вот Придумали такие надписи. Вот. вот здесь мы получаем приборы для замерения газа. Метана, здравствуйте. Это же 11 прибор. Он должен постоянно быть с тобой. В шахту спускаешься, его брать надо с собой. Вот здесь находится нулевая, как называют. Здесь открываются решетки, клеть выезжает. Заходят люди, закрываются двери и клеть спускается в шахту. И все хотят устроиться на шахту все. Я бы такой на шахту. Ну, я вам не скажу, что деньги решают все. Связи, деньги. И диплом, чтобы диплом был на руках. Но со временем можно бригадиром стать. Здравствуй. Можно помощником начальника. Люди выехали на клети и пошли по мастерским дальше работать. У каждого мастерская есть там вот, на каждом участке, да. Есть. А у кого нету мастерской, то в баню пошли. Да. По Украине. В Крыму был. Где еще был. Да я так и не ездил, если честно, чтобы там по городам именно. Сердонецкий был. Ну, сейчас мне нравится, я тут живу, и что мне тут не будет нравиться? Все устраивает, все хорошо. Уехать куда-нибудь в теплые страны, конечно, хотелось бы, чтобы денег побольше было. А так? Так, в принципе, все устраивает. Я лично никуда дергаться не собираюсь. Зачем мне? Мне и так все устраивает.